История основана на реальных событиях. Говорят, дома помнят своих жильцов. Но что, если в доме живет кто-то, кого там никогда не было? История, которую я вам расскажу, случилась со мной год назад. И я до сих пор не решаюсь подойти к двери после полуночи. Все началось с обычного позднего ужина. Наушники, сериал, попытка расслабиться после работы. И вдруг стук. Необычный, а яростный. Такой, от которого дребезжала вся дверь. На часах 2 ночи. Логика кричала «не подходи», но внутри росло странное иррациональное чувство. Я был уверен, что за дверью стоит моя бабушка. В своей ночнушке, сонная, ждет, когда я открою, но я знал, что она спит в своей комнате. Это был не просто стук, это была ловушка. Я не посмотрел в глазок, потому что боялся увидеть там ее лицо и понять, что это не она. Я сделал вид, что ничего не слышу. И знаете что? Стук прекратился. Он возвращался снова и снова, но стоило мне перестать бояться, он затихал. Он питался моим страхом. Позже бабушка рассказала мне правду. Раньше в соседней квартире жила женщина, странная, одинокая. После ее смерти каждый, кто вселялся в ее квартиру, либо сходил с ума, либо умирал. Тот сосед, которому мы когда-то помогли, он жил в ее квартире, и он уже мертв. Так кто же стучал в мою дверь? Призрак мертвой соседки или сама смерть, которая пришла за кем-то из нас и ошиблась дверью? Я не вызывал бабушку и никогда не выйду на этот стук, потому что иногда лучше не знать, что стоит по ту сторону двери.